Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. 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 Йоу-йоу-йоу, леди и джентльмены. Сегодня хороший день, отличная погода. Я взял с собой скейтборд и вышел на улицу поднимать свой скилл. Еду по велосипедной дорожке, по ней так кайфово ехать, она такая гладкая, просто идеальная. У меня начали скрипеть подвески, и я заказал себе ключ. Когда придет, нужно будет раскрутить и смазать. Но говорят, чтобы я не парился, потому что это у всех так. Может даже скрипеть от того, что скейт новый. Слышите? Now you've got yourself something funky. Еще я заметил, что у меня сильно чувствуется дорожное покрытие. Я взял себе колеса диаметром 53 мм и мягкостью 101. И когда едешь по дороге, которая не сильно ровная, то ощущаешь такой массаж ног лютый. Вот допустим на такой дороге. Она, видите, вся в камушках. И когда едешь, сильно чувствуешь. Насмотрелся скейтерских видосов, уже думал идти в скейт-парк делать какие-то трюки. Но потом подумал, что это плохая затея, и это нелогично, потому что я еще не уверенно стою на доске. Притом, во-первых, я буду мешать всем, а во-вторых, с меня будут угорать. Плюс к тому же это будет выглядеть так, как будто новорожденный ребенок, который еще не умеет ходить, учится прыгать. Это кажется тяжело. Но много людей это делает, значит и я могу. Главное, хороший самонакрут и не бздеть. Если будешь уверен в том, что ты сделаешь как минимум олли и хорошо приземлишься, то так и будет. Здесь дорога пошла уже немножко другая, и уже не так удобно ехать. Вот видите, какая? Сплит. Кстати, вот это главная улица города. Здесь обычно толпы народу, как на Бродвее. Но сейчас пусто, потому что воскресенье, и люди предпочитают отдохнуть. Плюс к тому же магазины закрыты. А сам центр города часто называют историческим центром, потому что здесь сохранилась первоначальная архитектура, которую поддерживают в хорошем состоянии путем реставрации. Дома здесь обычно желтого цвета и не больше 4 этажей, первые из которых сдаются под разные бутики, кафешки, а со второго уже начинают жить люди. И, кстати, первый этаж в Италии не считается, здесь счет начинается со второго этажа, то есть по-нашему второй этаж здесь первый, по-нашему третий этаж здесь второй и так далее. Сами же итальянцы предпочитают жить в центре города, даже если здесь неудобно, потому что, во-первых, квартиры очень старые, а во-вторых, дома тесно стоят друг к другу и свет в окна не попадает. Но они гордятся тем, что здесь живут, им нравится. Вот нормальное покрытие. Также в центре неудобно жить из-за того, что здесь нет продуктовых магазинов и нельзя ездить на машинах. Да и вообще со скейтом прикольно. Я так подумал, потому что мне до центра добираться 5 минут. И если бы я ехал на машине, то я бы, конечно, добрался быстрее. Но потом бы полчаса ездил вокруг центра, искал бы себе стоянку.
Вот. Плюс бабки бы платил за стоянку. А так себе на скейте тупо заехал в центр и веселишься здесь. Я уже нашел Спотецкий. Зацените. С перилом. Когда научусь делать трюки, буду здесь зависать по-любому. А сейчас просто съеду вниз хотя бы. Страшно. Нормально скорость набирает. Кстати, это бесплатный музей. Если вам будет скучно, вы можете прийти сюда и прокачаться. Скейтбординг — это отличный способ похудеть. Девушкам на заметку. Мне нравится, когда девушки катают на скейте. Есть такая бразильянка, скейтбордистка, которую зовут Летиция Буфони. В общем, она у себя дома на заднем дворе замутила скейт-парк. Вообще круто. Я пока что в скейтбординге нубас, но я хотел бы раздуплиться в таком направлении, как фристайл. Знаете, у BMXеров есть такое направление, как флэтлэнд. Вот, а это только на скейте. Прикольно бы было, выделываешься себе на скейте под крутой, олдскульный трушный рэпчик. Кроссы я пока что не купил, потому что не решил еще, какие покупать. Но присматриваюсь к Adidas City Club. Напишите в комментариях, на какие кроссы стоит обратить внимание и в каких кроссах вы гоняете. Таким способом я вычислю самые толковые. Но думаю, нужно брать такие, чтобы через неделю не протерлись. У меня более 15 пар кроссовок. Adidas, Nike, Jordan и Reebok, но ни одной скейтерской. Есть такое движение, которое называется sneakerhead. Вот. И я раньше коллекционировал кроссы. Кто не в курсе, то раньше мы с пацанами читали рэп. У нас была такая большая туса, где были бибои, скейтеры, BMXеры. И у нашего друга была звуковая карта и студийный микрофон. И мы у другого друга на гараже записывались. А когда мы на гараже не тусили, то мы ходили друг к другу в гости, устраивали там тусище, одновременно записывались. Соседи вообще были в шоке от этого прокача. Жалко, тогда не было видеокамеры, чтобы все это снимать. Но было круто. И вообще хип-хоп объединяет. Неважно, в какой стране вы находитесь, вы везде чувствуете себя своим. Начиная даже от приветствия ладошка об ладошку, кулак об кулак. На этом все, леди и джентльмены. Я сегодня так нормально прокачался, поднял свой скилл. Честно сказать, у меня уже ноги болят. В общем, не прощаемся.